Итак, всем привет, с вами Илья, и мы снимаем уже вторую серию. Да. Она вышла тут же после первой. Итак, мы продолжаем. Я тут отошел на секундочку. Как вы помните, что вчера я закончил вот на этом месте. Я вообще ничего с домом не делал, я тут же начал снимать вторую серию. Да. И мне совпало, я не буду скорее всего не выложу текстур пак и не помню где я его брал. А не вспомнил вспомнил на ru minecraft org заходите туда там поищите текстур паки для майнкрафта 1.7.2 там найдете любой. Итак, что ж мы время теряем? Гол шахту. Гол шахту гол шахту а то я самая вчера мы про, ну, тогда, в общем, мы прокакали одну серию. Шахту серию. То, что я сам... Мной... Я почти что не снимал, как я тут добываю. Поэтому я сейчас буду снимать. И, скорее всего, мы в этой серии будем расширять наш дом. Это вот, вот это Скучно. Буду копать прямо. Так, ладно, сколько мы тут? 49 булыжниках. Я подумал, давайте сейчас, ну я без съемок накопаю булыжника и мы продолжим, когда я уже его накопаю около двух стаков. Ну я думаю, вы согласны. Короче, пацаны, облом. Я накопал только один стак и одиннадцать, просто кирка сломалась. Короче, по, ну, построим так. Так, и куда же мы будем прибавлять? Верхний этаж или по бокам какой? <favorites> Построим какой-то пристройщик, какой-то заборчик тут. тут Тут-то тут -тут Я не сильно уж такой архитектор, я больше понимаю в этом механизмов всяких. Ну, короче, тут неровно. Офиг. Сейчас сделаю кирку и пойду еще в шахту добуду камни. А то оказалось сильно мало. Извините, я слепой. Так, окей. Ладно, когда будет кирка, уберу. Так, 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 так. Так, так. Короче, ко мне никто сюда не заберется. Я не уверен, что я сам сюда заберусь. Так. Заберусь, да? А, нет. Подожди секунду. Я где-то с восьмого раза запрыгнул сюда. И мы сейчас скрафтим эту кирку. Тун. Тун. Вот так вот. Я, конечно, сломаю мне еще нужно дерево для моего плана. Ура, у нас выросло дерево, но я его срубать не буду. Это мое будет дерево, я его ни в коем случае срубать не буду. Да и кстати, в описании будет мой сайт. Я его создал, просто нефиг бы отец создал сайт. Можете ну, зайти там посмотреть. Стоп, я придумал. Курички, курички. Вот так вот. Да именно так, именно так. Так, яйца, яйца. Все, идемте со мной. Пройдемте со мной, дамы и господа. Сегодня у меня у нас будет курятник. Я его сам построю. Вот ну, где там. А мне казалось, что их было 4. Ладно, пофиг, идем. Идем, идем, идем. Чет, пока они просто поживут в яме. Потом я их переселю. Так и думаю, что они думаю, сейчас пока не бегут. Сейчас яму построю. Стоп, я вижу опять только одну. Почему их становится все меньше? А, вон еще одна. Нам нужно вылить две курицы. Все такие проблемы. Давай, иди ко мне. Так, одна курица есть. Мне еще одна нужна. Идем. Надо... идем. идем, идем, не может залезть тупая курица. Ту, блин, курица. Твошь курицу. Курица. Иди сюда. О, О наконец-то. Идем, идем. Ты дура. Иди сюда. Да, молодец. Смотри, главное, мне сейчас самому, когда я задом иду, не упасть я. Вот так вот. И у нас сейчас будет маленький цыпленок. Ну, по крайней мере, должен будет. Да, у них есть маленький цыпленок. Нет, ребенок твою мать. Блин, брат. Подождите, я к вам сейчас вернусь. Мы хотели сходить за деревом, так и не сходили. Ладно, пофиг. Так, Нам нужны палочки. Не знаю, хватит нет. Да я не так сделал. Вот так вот. Вот так. Ура! Опа! Это О, все нормально. У нас есть ферма, ну как ферма, курятник.